Ассаламу алейкум. Сколько стоит вентиляция? У меня трехкомнатная квартира. Валейкум ассалам. Если качественно сделать, стоимость вентиляции 100 тысяч рублей. Хорошо, брат, я подумаю. Валейкум ассалам. Да, брат, конечно, делаю. Для трехкомнатной квартиры 90 тысяч будет стоить. И еще 10 тысяч скидку сделаю тебе. Нормально. А до тебя мне вообще загибал 100 тысяч, говорит, дай. Давай, брат, приходи, делай. Это что такое? Ты дурак, что ли? Это что за бумажные трубы? А что ты еще хотел? Я же тебе еще скидку сделал. Верни мои деньги.